Можна не скажу чудно. Не зруцовує сілю. Чотири? Zrobił minutkę, którą wszczelałem. Ta znak do wszczelenia dwóch serii próbów. Они сейчас будут выдирать. Thank you.
если у нас там пляжи, тут подоставила свой стрел. Нет, по-моему, те, что прилетели, то один можно не заходить. Była to druga i ostatnia seria trudna. Następna seria już się scenią na sam, tak? Thank you.
А тех стрел я вообще не... Thank you.